Сила мужской дружбы. Владимир Даланга. Бывают такие минуты, когда совсем не важно, живешь ты или нет, теряют силу клятвы и святость, как обуза. В курительную трубку скрутился белый свет. Врага любить хоть трудно, но все-таки возможно. Но как любить нет друга, который стал врагом? Как поступать, не знаю, словно на эшафоте. Шаг вправо, я виновен. Шаг влево, я прощен. Мой друг, все суды у Бога, он знает, где правда, где ложь. Не надо нам звать прокурора, приди, как мой званый гость. Мы выпьем крепкого чая, закусим пирогом, потом, помолчав немного, на мировую пойдем. Прости, что не заметил и руку не подал, когда ты подскользнулся, когда на помощь звал. Теперь, когда ты рядом, я принял твою боль. Обиду побеждая, ведем мы разговор. А за окном вдруг запахнет дождем. Вы когда-нибудь сами общались, как с другом, с Господом Христом?